Вот такие мы имеем полы. Такой уклон. Переделать эти полы я, конечно, не буду. Жили, как говорится, 30 лет почти. Ну и так будем жить. Пришла Ольга Витальевна и сказала, что линолеум не выбрасывай. Он еще и пригодится. Повезем его в сад. Сейчас надо свернуть аккуратно и положить на балкон. Будем хранить до весны. Врушка ты! Я так не говорила. Значит, мне показалось. Вот. Я тебе сказала, сворачивай и выбрасывай. Ну, если серьезно, хотели его в сад, а посмотрели, ну, из говна конфетку не сделаешь уже, конечно. Ему надо лет 30 линолеуму. Он весь из кусков склеенный. Сейчас буду его до конца демонтировать и на помойку. Изначально начинаю укладку подложки. Хорошо, что прочитал инструкцию. Данная подложка укладывается как? Листы подложки укладываются на сухую поверхность. Листы необходимо укладывать полосками вниз. Вот здесь полоски есть. Вот здесь. И полосками вниз. Далее. Листы необходимо укладывать полосками вниз, смещенные между собой ряды. Минимум 50 сантиметров. То есть нельзя их так вот, как квадратиками. Надо смещать. И зазоры между листами в 2 мм. Для исключения возможности перемещения уложенных листов и стабилизации расстояния между ними можно склеить листы клейкой лентой. Оставляя расстояние между подложкой и стенами 10 мм, то есть 1 сантиметр. Вот как. А склеить между собой мы будем вот таким малярным скотчем клео. Я уже позаботился. Сторона укладки подложки должна быть расположена перпендикулярно к стороне укладки пластин ламината. Это обеспечит в дальнейшем улучшение и проветривание поверхности. О как! А я хотел вот так вдоль. Значит, мне нужно будет сейчас укладывать листы не так вот, а перпендикулярно. Вот. Потому что ламинат буду ложить вдоль этой стены. Ну что, будем делать, как написано в инструкции. Вот такая красота получается. Уложил подложку на большую часть комнаты. Здесь стены пока не буду. Так, а здесь инструмент будет лежать, чтобы не порвать. Ну, прям как спортзал. Можно упражнения какие-нибудь выполнять. Кстати, сразу заметно, такое тепло она дала помещение. Здорово. И несложно, в принципе. Та-да-дым, та-да-дым, та-дым. Ну что, положим первый ряд. Мне даже понравилось. Начало есть. Интересно. Будем делать дальше. Пока все идет, получается. Уж как дальше будет, не знаю. Говорят, некоторые ламинат сбивают молотком. Но я не знаю, посмотрим. Ну что, как бы технологию я немножко понял сбор. Сначала, конечно, немножко так проблемки были. Что-то не очень, все-таки все равно приходится постукивать. Не хотелось мне, чтобы молоточек применять. То есть делается вот так. Вставляется торцевой замочек почти до конца. Оставляется ровно столько, чтобы защелкнуть боковой замок. Не торцевой, в торцевой вообще вставляется легко. Раз. Вот так. Все. Собирается ламинат в разбег. Вот последняя в ряду дощечка. Это обрезок начальный. Ну, не обрезок, пополам распилил. И вот она идет в конец. То есть раз отходов почти нет. Вот переворачиваю другой стороной.
Замеряю, сколько мне обрезать. Вот так. Обрезаю в другой комнате лобзиком, чтобы здесь не пылить. Обрезал последнюю рядовую досочку. Ну, сейчас будем ее вставлять. Так, сначала торец до конца не доводим. Сюда опускаем. И вот так наклоняем. И все на месте. Ну, вроде пошел повеселее. Сразу осматриваю досочку на предмет рака, вроде все чисто. И вот так вставляем. Так, сейчас я. Вот упаковка какая. Прям вообще очень хлипкая. Конечно, при транспортировке будут повреждения. Вот потихоньку, пускай вот это вообще никуда не пойдет. На подоконнике только разные какие. Вот это тоже скол снизу. Тоже куда-нибудь. Вот это. Вот сейчас буду ее в дело пускать. Вот это отбитый край. Ну, это транспортировка. Это спасибо транспортной компании. Это транспортировка. Буду замерять, отпиливать. И как-то вот так приблизительно будем ее вгонять. Здесь 35. Вот это вот так приблизительно. Дощечка будет, чтобы все как прежде, вот так. Так, так. Правда, купил еще 2 штучки дорогие, гроссовские, как они, гросс считаются. У меня рулетка этой же фирмы. Майден Германии, вот рулеточка такая. Это мне Дима подарил. Вот такая. Я раньше про эту фирму не знал, гросс. Рулетка служит верой и правдой долго уже довольно, тем более я не больно аккуратно обращаюсь. Вот и пилки какой-то фирмы. Пилки стоят 430 рублей 2 штучки. А эти дешевенькие 120 рублей 3 штучки. Дешево. Немножко здесь неправильно обрезал. Сейчас подпилим. Не проблема.
Вот. И все. Половая проблема практически решена. Ламинат уложен. Теперь осталась отделка, плинтуса напольные. Потолочные плинтуса. Ну и много еще по мелочи. Проводится все равно еще несколько дней. Гардины, обкладки, кровать. Всю перебрать надо, я ее разобрал, она развалилась полностью по фрагментам. Откосы дверные и так далее и тому подобное. Устал очень. Сегодня будем спать, как цыгане на полу. Шобанов здесь побросаем. И будем, как на Курском вокзале. Всего доброго. Спокойной ночи.